당연히 지옥 가야 될 우리 인생으로 하여금 예수 그리스도로 말미암아 하나님 자녀 삼으심을 진심으로 감사합니다. Господь, нас, которые должны были пойти в ад, Ты благодаря Иисусу Христу дал нам спасение, мы искренне благодарим Тебя. 하나님의 말씀을 듣게 사오니 우리의 마음의 문을 열어 주옵소서. Господь, мы хотим услышать Божье Слово, открой наше сердце. 오직 예수로 충분한 저희들 되게 하옵소서. Господь, сделай нас, чтобы мы наслаждались и довольствовались лишь только Христом. 감사드리며 살아계신 예수 그리스도 이름으로 С 기도합니다. благодарением во имя Иисуса Христа молимся Тебе. 아멘. Аминь. 하나님의 말씀은 마태복음 28장 18절에서 20절을 보시겠습니다. Божье Слово, Матфея, 28 глава, с 18 по 20 стих. 좀 찾아볼까요? Давайте найдем. 이 말씀은 우리 나탈리아하고 올라가가 평생 마음에 담아야 될 내용입니다. Это слово, которое Наташа и также Ольга должны вложить в свое сердце в течение, на всю свою жизнь. 28 глава, с 18 по 20 стих. 마태복음 28장. 나탈리아와 올가는 이미 예수 믿음으로 말미암아 하나님의 자녀가 된 건 분명히 맞잖아요. На самом деле вы уже стали чадами Божьими через веру во Иисуса Христа. 28. 하나님 자녀된 여러분이 이제 살아가면서 내가 어떤 방향으로 살아갈 것인가, 그게 오늘 본문 말씀이에요. И сегодня в слове говорится, как, по какому направлению мы должны жить. 이 굉장히 중요한 말씀입니다. Очень важное слово. 우리 같이 읽었으면 Вместе 좋겠습니다. давайте прочитаем. И 예수께서 приблизившись, Иисус 나와 сказал 일러 им: 가라사대 «Да мне 하늘과 всякая власть на 땅의 небе и на 모든 권세를 земле. 내게 주었으니 Итак, идите, 그러므로 научите все 내가 народы, 모든 крестя их во 족속으로 имя Отца и 제자를 Сына и Святого 삼아 Духа, 아버지와 아들과 уча их соблюдать все, что я повелел вам, и сие с вами во все дни до скончания века». 지키게 하라. 볼지어다 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 함께 있으리라. 우리나라 말이 훨씬 길긴 기네. Скорее всего, по-корейски очень долго звучит, чтобы по-русски быстрее прочитали. 복음은 짧고 단순할수록 좋은 것입니다. Благая весть, насколько она проще, значит, настолько кратче, тем лучше. 복잡한 사람은 응답 받는데 시간이 많이 걸려요. Человек, который суетен сам по себе, ему очень много времени занимает, чтобы получить ответ. 여러분들이 생각이 단순하게 내가 하나님의 자녀고 그리스도께서 내 안에 계시기 때문에 내 모든 문제 끝났다. 그 다음 생각 내려놓기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы просто вспоминали благую весть. Я чадо Божье, Иисус Христос решил все мои проблемы. И уже после этого все остальные мысли оставьте, отпустите. 하나님께서 우리에게 중요한 편지를 하나 선물을 했어요. Бог, Он дал нам такое очень драгоценное письмо в виде подарка. 그 편지가 성경 66권입니다. И это письмо, это 66 книг Библии. 편지에 대한 핵심 내용이 중요하잖아요. Но что важно в письме, это такое самая сердцевина. 예를 들어서 제가 편지를 쓰는데 올가에게 서론에 올가 잘 지냈지요? Например, я пишу письмо Ольге и говорю там: как поживаешь? 그리스도 안에서 사랑해요. Люблю тебя во Христе. 쭉 하고 난 뒤에 다음 주 다락방 하는데 꼭 참석해야 된다고. Ну так, значит, так, потом дальше. На следующей неделе будет с тобой служение, я хотела бы, чтобы ты участвовала. 그럼 편지 주제는 다음 주 다락방이구나. 요렇게 잡아야 되겠죠. Ну, цель письма, я хочу ее известить о том, что на следующей неделе будет с ней горница. 그건 안 잡고 목사님 나를 사랑하는구나. 동그라미 계속 치면 이제 잘못된 А если 거야. она, значит, пропустила содержание и кругляшом обводит, что пастор меня любит, 주제를 놓친 거지. значит, упустила саму суть. 성경에는 많은 내용들이 있습니다. А есть очень много содержаний в Библии. 부모를 공경해라. Там говорится: почитай родителей, 도둑질 하지 마라. не воруй, 봉사를 해라. значит, делай, значит, добрые дела, 기도 많이 해라. 예배드리라. много молись, приноси служение Богу. 다 맞지만 그게 본질이 아니다 말입니다. Это все правильно, но не является сутью. 성경의 주된 본질은 예수가 그리스도다. Но что является важной, главной сутью в Библии, что Иисус является Христом? 너희가 하나님을 떠난 것 아니냐. Ведь вы же покинули Бога 죄로 말미암아 из-за греха, 사단에 의해서. из-за сатаны. 너희들 스스로는 절대로 이 문제 해결할 수 없는 것 아니냐. И значит, вы не можете сами решить эту проблему. 내가 답을 줄게. Я дам ответ. 그래서 창세기 주제는 인간 근본 문제가 무엇인지
답이 무엇인지 말하는 게 창세기예요. И Бытие говорит о чем? Говорит о том, что есть проблема человека и какой ответ. 너희들이 사단에 묶인 것 아니냐? 그 사단에서 빠져나오는 길이 바로 피제사다. И вы были связаны с сатаной. Но как избавиться от этого сатаны? Это жертва крови. 그래서 해방받아라. Получи освобождение. 그게 출애굽기예요. Об этом пишет Исход. 해방받은 너에게 정말 필요한 게 뭐냐? Что необходимо вам, освобожденным? 광야길에 제일 필요한 것이 바로 예배다. И на пути в пустыне, что было самым необходимым, это богослужение. 그리스도 언약의 이 예배만이 너희 인생 전체에 응답받는 유일한 길이 되는 것이다. И во Христе по-настоящему вы можете получить ответ в богослужении. 그게 레위기예요. Об этом пишет Левит. 너희들이 광야길 가는데 택한 나의 백성이야. Вы идете по пустыне, но вы являетесь моим избранным народом. 난 지금도 기억나거든요. До сих пор я помню. 올가를 만났을 때 올가는 하나님 말씀하시기를 너는 내 것이라. Тот день, вот когда я встретился с Ольгой, и Бог дал слово такое. Бог сказал: Ольга, ты моя. 택한 백성은 절대로 망하지 않아요. Ведь народ, избранный Божий, никогда не придет к краху. 그게 민수기예요. И об этом пишет книга чисел. 그렇지만 지난날 살아왔던 과거가 아직은 세상 체질이지 않느냐. И то, что вот вы прожили и осталось, значит, опыт прошлого, это есть мирская сущность. 그래서 광야길에 오직 그리스도 이 언약 잡고 너희들의 각인 뿌리 처지를 바꿔라. И поэтому, пока вы идете по пустыне, держась за завет, измените свое запечатленное корень и сущность. 그게 신명기예요. Об этом пишет Второзаконие. 이제 모세오경이죠. Это Пятикнижие Моисеева. 그 주제가 뭐냐? И тема этого Пятикнижия 그리스도예요. – Христос. 예수님 말씀하시기를 모세오경 나에 관해서 기록된 것이야. И как сказал сам Иисус, что Пятикнижие Моисеева было писано обо мне. 그 비밀을 가진 사람이 교회를 다니고 예배드린다 힘나거든요. И человек, который знает эту тайну, с этой тайной идет на богослужение, обретает силу. 이제 그 비밀 모르면은 교회를 다니지만 힘이 없어요. Но если он не знает этой тайны, даже если и ходит в церковь, силы не имеет. 제가 전도사 시절 때에 어느 교회에서 섬기고 있는데 이분이 아기를 낳고 난 뒤에 완전 우울증 무기력에 빠진 사람이에요. Я когда был проповедником, я служил в одной церкви, и там была женщина, которая вот только родила ребенка, и ее было состояние, она впала в полнейшее бессилие, в депрессию. 목사님이 이제 신방하는 가운데 신전도사가 조금 책임면서 사역을 하라고. И, значит, пастор той церкви, он, значит, посетил и потом поручил мне, говорит: ты проповедник, возьми ответственность за нее. 이 사람이 처져가지고 못 일어나요. Но она вообще обессиленная лежит и не может встать. 다른 건 안 했어요. Я ничего другого ей не говорил. 그냥 성경 66권 가지고 예수님이 그리스도고 당신의 모든 문제를 해결하신 분이다. Но просто через 66 книг Библии я говорил, что Иисус является Христом, разрешителем всех твоих проблем. 많이도 안 갔어요. 일주일에 한 번. И не часто это делал, а раз в неделю. 이 사람이 탁 힘을 놓고 일어서기 시작하는데 우리가 봐도 놀랄 정도로. И она стала обретать силы, потихоньку уже стала вставать, просто до удивительного. 회복되고 난 뒤에 제일 먼저 이 사람들을 어딜 갔느냐? 현장을 데려갔어요. И после того, как она восстановилась, знаете, куда она пошла? Она стала выходить на место действия. 여러분들이 그리스도의 이 말씀 들으면 맞거든요. Да, конечно, вы слышите об Иисусе Христе и об этом с этим соглашаетесь. 거기서 굉장히 믿음이 성숙되어지고 다른 차원의 응답받는 길이 하나 있습니다. Но чтобы вырасти, да, и получить ответ уже совершенно другой сферы, это что? 현장이에요. Это место действия. 불신 현장. Там, где обитают неверующие. 계속 메시지만 듣고 끝나는 사람과 메시지를 듣고 플러스 불신 현장에 연결된 사람은 분명히 수준이 다릅니다. То есть человек, который просто слушает слово и на этом заканчивает, или же слушает слово и идет на место действия и применяет это к неверующим, уровень у этих людей разный. 이분과 같이 어디 갔느냐? 초등학교 현장 갔어요. И мы с ней пошли куда? Значит, в школу, где учились дети начальных классов. 아이들은 쉬워요. С детьми проще, конечно. 남들은 순수하기 때문에 보험전화 영접을 해요. И они, они же попроще, чем взрослые,
им передаешь благую весть, они принимают. 보니까 쉽거든. Думаю, что вроде просто. 이번에 얼마나 사역을 잘하는지. Но она очень хорошо вела служение. 그러고 난 뒤에 떨어져 있어도 이 사람은 홀로 서기가 된단 말이에요. И потом уже настолько, что уже самостоятельно стала вести это служение. 여러분이 메시지만 계속 들으면 깨달음이 와요. Вы слушаете слово. Конечно, осознание приходит. 나중에 나도 모르게 뭔가가 한계가 와요. Но при том, потом вы ощущаете, что приходят какие-то ограничения. 이유는 하나밖에 없어요. Причина одна. 현장. Необходимые места действия. 오늘 본문에 너희는 가서 Здесь сказано в слове «идите». 현장 말해요. Говорится о местах действий. 다시 말하면 사람을 말해요. Говорится также о людях, 불신자. о неверующих. 여러분 주변에 분명히 불신자 있거든요. Я думаю, что вокруг вас тоже есть неверующие люди. 내가 가진 복음이 맞다라면 말하는 건 어렵지 않잖아요. Если та благая весть, которую имею я, верна, говорить о ней несложно. 내가 가진 게 너무 좋은데 왜 부담스러워요? Если то, что имею я, так хорошо, почему вам обременительно об этом говорить? 편안하게 말을 했을 때 받아들이면 시간표고 안 받아들이면 그것도 시간표라. Об этом можно просто говорить. Если человек еще не получил, значит не принимает, значит это его расписание. Принимает тоже его расписание. 사도행전 16장에 보면 그런 말씀이 나와 있습니다. Деяние 16 глава говорится как? 바울이 빌립보 지역에 복음을 전하 갔는데 아는 사람이 아무도 없어. Павел отправился в Филипп передавать благую весть, и не было никого из знакомых. 평상시 기도하는 습관 그대로 기도처가 있는가 하여 바울 전도팀이 그렇게 기도하는 곳에 가다가 만난 사람이 루디아예요. И он по своему обыкновению искал дом для молитвы. И с кем он встретился на этих местах? С Лидией. 재밌는 말이 나와 있어요. И удивительно, что там происходит. 하나님이 루디아의 마음의 문을 여사 Там говорится, что Бог отверз сердце Лидии, 바울이 전하는 복음을 듣게 하셨어요. чтобы она услышала слово благой вести, которое передавал Павел. 생각해 보세요. Что думаете? 하나님께서 루디아의 마음을 여셨기 때문에 복음이 그냥 순수하게 들어지는 거예요. Ведь почему она услышала эту благую весть так просто, приняла? Потому что Бог отверз ее сердце. 그런 사람이 있어요. Такие люди есть. 그 사람 만난다면은 굉장히 중요한 시간표가 될 거예요. И если вы встретились с такими людьми, это значит наступило важное расписание. 그래서 루디아 한 사람이 빌립보 전체를 교회를 세울까지 응답받은 시간표거든요. Но какое пришло расписание, что через одну Лидию в этих Филиппах была поставлена церковь. 자, 그런 응답을 받으려고 그러면은 내 안에 영적 힘, 내가 믿고 알고 있는 그리스도에 대한 이 비밀을 알아야 되겠죠. И для того, чтобы получить такой ответ, очень важно иметь во мне, в себе вот эту духовную силу и Христа, который пребывает во мне. 그 하나님의 힘을 가진 사람이 현장 가도 부담 없이 편안하게 복음을 전하는 것이고 Человек, который имеет такую силу, совершенно без всякого обременения, он может передавать благую весть на местах действия. 보이게 보이지 않게 영향력을 끼치겠죠. Этот человек, он будет влиять на те места, видимо или невидимо. 그래서 오늘 조금 서론을 보면 이렇게 나와 있습니다. Поэтому в вступлении говорится как? 메시지를 보면요. 내가 누구인지를 잘 알고 예수 그리스도께서 누군지 잘 알 때에 하나님의 능력과 축복을 실제로 체험하게 돼 있다. Когда хорошо знаешь, кто есть я и кто есть Иисус Христос, тогда реально можете испытать Божью силу и благословение. 그것은 인간이 어디서 왔다가 무엇을 하다가 어디로 가는가를 알게 될 때부터 시작이 되는 Это 것이다. начинается с момента познания, откуда пришел человек, для чего живет и куда идет. 내가 죄인이구나. 이게 인정될 때 그때 복음이 들어가는 거예요. Когда вы признаете, что да, я грешен, с этого момента входит в нас благая весть. 어떤 사람이 여러분들 현장 가면은 내가 왜 죄인인데? Иногда выходишь на место действия, человек говорит, что это я грешен-то? 자기는 법 없이도 산대. Я живу и совершенно, знаете, так, вообще совершенно в совершенстве так. 그 사람은 시간표가 아니죠. Ну, значит, пока не расписание для этого 그게 человека. 분명히 시간표가 있는 사람이 있어요. Но есть люди, которого уже время настало. 먼 사돈 되는 분 병원에 신방 갈 일이 있었어요. Там, значит, далекий такой родственник, кто-то из сватьев, лежал в больнице. 자연스럽게 이제 병원 가서 복음을 전했거든요.
пошел, значит, к этому родственнику, стал передавать благую весть. 연세가 많은 분이에요. Значит, этот человек уже в возрасте. 이제 예수님을 영접하면 하나님의 자녀가 Я 됩니다. говорю, если вы примете Иисуса Христа, вы станете Божьим чадом. 감사하게도 이분이 예수를 영접하더라고요. И значит, то есть человек принимает, 예수를 영접하는데 2인 1실 병원이에요. принимает Иисуса Христа, но это была больница, палата, вернее, на 2 человек. 옆에 있는 젊은 아줌마가 막 흐느끼 울더라고. Но рядом лежит женщина помоложе и плачет. 우리 뭔가 감각이 또 오잖아요. Но мы же это можем ощутить? 끝내고 내가 탁 돌아서 그분에게 같이. И я так развернулся и стала ей говорить. 제가 아가씨 때 교회 다니는데 지금은 시집을 잘못 가가 이제 우상 숭배하는 시댁에서 산다더라고. Она говорит, когда я была не замужем, я ходила в церковь, а вот вышла замуж неправильно, и теперь вот попала в семью, где занимаются идолопоклонством. 올가가 가더라도 거기서 예수 영접할 수 있어요. Я думаю, что даже бы если бы Ольга ей проповедовала, она приняла бы Иисуса Христа. 예수 영접하고. Она приняла Иисуса Христа. 뭔 말이냐? 상대방이 복음 받을 시간표가 된다라면은 아무 어려울 게 없단 말이야. Я говорю о том, что вот человек, если созрел, да, передавайте ему благую весть, ничего сложного. 성경에 영생 얻기로 작정된 자는 다 믿더라. В Библии говорится, уверовали все, кто были предуставлены к вечной жизни. 그게 정해져 있단 말이에요. То есть они уже определены. 거기에 내가 거기에 가서 쓰임 받는다 복이지. А если я пошел и использован в этом деле, значит для меня это благословение. 일단 이래 건드려 봐야 돼요. Иногда надо просто задеть человека. 예수 말을 했는데 이 사람이 막 쉽게 말하면 내가 한마디 하면 이 사람이 10마디 하는 사람이 있어요. Говоришь об Иисусе Христе, бывает человек, он просто начинает гневаться. 그 사람 시간표 안 해요. Значит, не расписание. 그 자리에 유목생 가도 영접 안 해. Даже если пастырю там вот передавать, он не примет. 근데 이 사람이 영접할 시간표라. А если расписание, чтобы он принял, 로마니 가도 영접시켜요. даже если там Рома пойдет проповедовать, этот человек примет. 자, 그렇다면 내가 힘이 있어야 되지. Значит, во мне должна быть тоже сила. 힘이란 말은 복음을 선명하게 알고 복음의 답이 난 사람. А сила, что я имею в виду? Знать четко благую весть и самому обрести ответ в благой вести. 일단 내 삶 속에 이렇게 고백이 나와야 됩니다. И какая исповедь должна исходить из меня? 내 모습이 이래도 그리스도 예수 믿음으로 나는 하나님의 자녀다. Даже пускай я живу или выгляжу так, но благодаря вере во Иисуса Христа я стал чадом Божьим. 내가 시원찮아도 전도자로 부름을 받았다. Даже если я таков, но я получил, значит, призвание быть благовестником. 그거는 믿음이에요. Это вера. 노력이 아니고. Это не какое-то усердие. 그래서 조금 저 여러분들이 약간 명심할 것 7가지가 있다. Поэтому есть 7 вещей, на которые мы должны обратить внимание. 무엇을 명심할 것인가? На что обратить внимание? 쉽게 말하면은 구원의 길에 대한 내용을 조금 여러분이 어느 날 이제 훈련받은 시간표가 와야 돼요. Но я думаю, что настало, наверное, время расписания, чтобы вы немножко познакомились с путем спасения. 인생이 왜 문제가 왔는지, Почему пришла проблема? 원래 내 모습은 어떤 인생인지, И изначально какой мой облик? 원래 우리 인간은 창세기 1장 27절이에요. Изначально облик человека это Бытие 1:27. 보세요. 하나님의 형상대로 인간이 창조되어졌고 하나님과 더불어 안식하도록 То 만들어졌다라니까. есть изначально Бог сотворил человека, чтобы пребывать вместе с ним. Человек, он был создан по образу Божьему. 늘 이야기하는 대로 창세기 3장 하나님들은 그 사건으로 인해 가지고 영이 죽은 상태라. Но из-за Бытия 3 главы, что произошло? Значит, он стал духовно мертвым. 여러분에게 왜 문제가 왔습니까? Почему пришла проблема к вам? 왜 자꾸 고통이 따릅니까? Почему приходят страдания? 왜 끊임없이 막 어려움이 옵니까? Почему приходят бесконечные какие-то трудности? 하나님 떠났어. Потому что человек покинул Бога. 이게 사는 자체가 고통이라. И жизнь сама является страданием. 하나님 만난 우리에게는 문제는 고통이 아니고 하나님의 숨은 계획이 있어요. И то, что мы встретились с Богом, это не просто надо воспринимать как страдание, а в этом есть сокрытый Божий план. 인생에 이렇게 살다가 보세요. 얼마 전에도 또 한 가족이, 일가족이 또 자살했어. Но вот как происходит в жизни? Недавно тоже показывали по новостям, что полностью вся семья, они покончили жизнь самоубийством. 경제 문제 때문에. Все это произошло из-за финансовых проблем. 그래 따지면 이제 올가도 약간 자살할 가능성이 있잖아요. Тогда можно сказать, что вообще Оле надо тогда уже давно первой пойти туда. 다 자살해야 돼 그래 되면. Тогда, или все мы вообще. 그게 아니고 배우의 사단, Но кто за этим стоит?
сатана. 사단에게 잡히면은 어느 날 완전 무너지거든요. И если человек охвачен этим сатаной, тогда он просто приходит к разрушению. 이게 사람이 죽고 난 뒤에는 반드시 심판이 있는 것을 사람들이 몰라요. И после, значит, смерти приходит суд, а люди об этом не знают. 그래서 하나님은 이런 인생을 살리기 위해서 하나님은 구원자를 보내주셨다. Но ради этого Господь, ради того, чтобы освободить от этой жизни, Бог отправил Спасителя, 원래 우리 인간의 모습을 회복시키기 위해서. чтобы восстановить первоначально наш облик. 그분이 바로 예수 그리스도란 말입니다. Он есть Иисус Христос. 다시 말하면 오늘도 저 여러분에게 꼭 필요한 분이 예수 그리스도라. Кто необходим нам и сегодня? Иисус Христос. 이분이 바로 하나님이면서 사람이시다. Он является как и Богом, так и человеком. 목사님 아는데요? Пастор, но я знаю об этом. 감사하지요. 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨다. Но и слава Богу, ведь в Библии сказано, тем, которые приняли Его, верующим во имя Его, дана власть чадать Божьим. 어느 날 여러분들이 이제 짧게 이야기했는데 어떻게 하면 하나님을 만나느냐 말할 수 있는 그런 메시지도 조금 여러분이 준비를 해야 되겠죠. И вы, и, конечно, я так кратко вам это описала, но вам тоже необходимо готовиться такое краткое послание для людей, как бы эти люди встретились с Богом. 예수 믿으면 좋아. Говорят, верь в Иисуса, так хорошо верить в Иисуса. 그런 전도 말고 Но как бы не так проповедую я, конечно. 인생이 왜 문제가 왔는지, Объяснить, почему приходят проблемы в жизни. 예수 안 믿으면 어떤 일이 생기는지, И что происходит, когда ты не веруешь в Иисуса. 예수 믿으면 무엇이 변화되는지 Но когда ты уверишь в Иисуса, что произойдет, какое изменение в жизни. 정확하게 말하는 복음 전도가 필요하단 말입니다. Очень важно это конкретно объяснить, вот так передать благую весть. 그 여러분들이 조금 이제 복음을 접하고 나름대로 좀 알아갈 시간표가 된다면은 조금 기다리는 건데 현장으로 연결받는 시간표도 와야 돼요. Если вы приняли эту благую весть и уже, как бы, да, уже можете ее, ну, как бы уже по-своему переварить, придет в расписание, когда вы пойдете на место действия. 저도 처음부터 복음을 잘 못 전했거든요. Я тоже ведь же с самого первого раза не проповедовал. 그림 핸드북을 가지고 초등학교 갔어요. Но я взял с собой, значит, брошюрку проповедования, пошел в школу. 애들이 두루루 이제 한 10명 정도 모였어요. И дети, значит, сидят, человек 10. 얘들아 이리 와봐, 내 재밌는 하나님의 말씀 전해주게 와요. И я говорю, детки, подходите, я хочу вам кое-что рассказать интересно. Они подходят. 속으로는 굉장히 긴장이 되는 거야, 처음 하니까. И такое напряжение, думаю, как вам передать? 말도 버벅버벅거리고. И стал заикаться. 말하는 게 내가 실수도 많이 했어. И говорил, и, значит, очень много, конечно, сказал неправильного. 얘들아, 나무는 뿌리가 땅 속에 있어야 되고 Стал объяснять. Посмотрите, дети, вот дерево должно пускать корни в землю. 물고기는 하늘에 있어야 돼. А рыба, она должна летать в небе. 물 하늘에서 물고기는 물 속에 있어야 되지. А, думаю, что это я сказал? Рыба-то должна жить в воде. 그 정도로 막 실수하면서도 복음 전했어요. Настолько, что вот, да, сам запинался и говорил, значит, совершенно 예, совершал ошибки. 아이들이 듣고 영접하니까 내 마음에 굉장히 뭔가 새로운 생각이 들더라니까. Но когда дети услышали благую весть и приняли Иисуса Христа, я стал по-другому думать. 또 복음을 전하는데 어떤 때는 또 십자가에 대해서 막 리얼하게 말했어요. Вот иногда бывало, что рассказывал благую весть и реально вот так описывал события на кресте. 전하는 내가 은혜가 되더라고. И сам уж получал благодать. 현장이구나. Я стал ощущать, что такое местодействие. 여러분 앞으로 영적인 지도자로 많은 사람을 살리기 위해서는 조금 현장 놓고 기도는 필요해요. И если Бог избрал вас духовными лидерами, я желаю, чтобы вы молились за местодействие. 마음을 담아도 하나님은 여러분에게 사람을 붙여주십니다. Если вы это вложите в свое сердце, Бог станет прикреплять к вам людей. 그래서 오늘 제목이 하나님의 권능, 영적 힘이 언제 나타나느냐. Поэтому вот так и тема называется. Когда проявляется сила Божья? 내 문제 해결하기 위함도 분명히 맞는데 현장을 조금 생각하면서 힘을 얻기를 원한다면 분명히 다른 차원의 힘을 주시게 되어 있습니다. Конечно, эта сила Божья необходима для разрешения моих проблем тоже. Но если вы будете думать, что это необходимо также и для того, чтобы передать это на местодействие, это будет уже совершенно другого уровня. 혹시 여러분이 현장을 마음에 담기를 한다면 사단은 굉장히 긴장해요. Если вы вложили в свое сердце местодействие, сатана он просто
напрягется. 사단의 전략이 있거든요. У него тоже есть стратегия. 절대 예수 안 믿더라 자꾸 방해합니다. Он всячески препятствует, чтобы человек не уверовал в Иисуса. 방해했는데 복음 그리스도 예수를 영접한 하나님의 자녀가 되었어. Но он препятствовал всячески, а этот человек услышал благое весть, все-таки принял Иисуса Христа. 어떻게 바꿀 수가 없잖아요. И что? Значит, уже это невозможно изменить. 그러면 사단이 이렇게 말합니다. 그냥 막 예수만 믿어라. 교회 가지 마라. Тогда у всей такие мысли. Просто верь в Иисуса, только в церковь не ходи. 그러니까 완전 불신자로 있다가 교회 가려면 굉장히 사단이 방해를 많이 해요. Вот всегда бывает так, когда совершенно неверующий, да, чтобы ему услышать благую весть и принять Иисуса Христа, сатана очень сильно атакует. 근데 예비된 사람은 또 가게 돼 있어요. Но тем не менее, также есть и приготовленные люди. 교회 가면 사단이 또 전략 씁니다. И вот человек идет в церковь, а сатана опять придумывает свою стратегию. 막 가는 거는 어쩔 수 없는데 야 가면은 은혜 받지 마. Ну, ладно, пришел в церковь, ладно, но только благодать не получай. 피곤하지 가 자라. Ты уже устал, давай поспи. 자꾸 방에서 은혜 못 받도록 해요. И делает, всячески мешает, чтобы человек не получил благодать в церкви. 뭐 성령께서 악한 영에게 질 수가 없지. 다시 말하면 또 이제 은혜 받아. Но все-таки, да, ведь не может же злой дух победить Духа Святого. Это 이 человек. 사단은 마지막 전략이 뭐냐? 조금 현장에서 복음 전하기를 원하면 사단이 제일 싫어하는 게 기도와 전도예요. И если уже дальше другая стадия, это когда человек должен передать благую весть на местах действия, больше всего он ненавидит, когда человек молится и проповедует. 야, 뭐 전도하러 가니 막 니만 잘 믿어라. Какое там проповедование? Ты там нормально-то верь. 그럼 안 된다. 그냥 니만 잘 믿어. Да ладно, ты уже вот тут уже уверовал, достаточно тебе. Ты верь и все. 전도는 영적인 전투예요. Проповедование это духовная война. 쉽게 말하면은 사단의 소나기에서 빠져나오게 하는 게 전도잖아요. Проще говоря, что такое проповедование? Когда мы освобождаем от лап дьявола. 사단 나라에 있는 사람을 하나님 나라로 끄집어내는 게 전도예요. Когда человека из царства дьявола мы, значит, обращаем в царство Божье. 사단이 얼마나 싫어하겠어요. Думаете, сатана не будет препятствовать? Как 조폭 ненавидит? 세계에서 나 이제 깨끗하게 살란다 빠져나오려면 그 굉장히 힘들거든요. Даже если, значит, среди, значит, мафиозников, да, человек думает, что я хочу это оставить и жить правильной жизнью, тоже будут препятствовать. 누군가가 강한 손으로 끄집어내야 돼요. Но кто-то должен вытащить из этих сильных рук. 영적으로 보면 굉장히 전쟁이에요. И если посмотреть с духовной точки зрения, это просто война. 어떤 사람은 불신자가 교회 가고 난데 막 집안에 엄청 이상한 일 터지고 있냐? 그 영적 전쟁이라니까. Бывает такое, что вот неверующий пришел в церковь, а дома вообще произошло что-то такое. Это духовная война. 성경에는 우리를 때로는 하나님의 자녀로, Поэтому говорится, Бог как бы призывает нас. 때로는 그리스도의 군사로 이렇게 표현도 나와 있어요. Иногда Божьими детьми, но иногда называет нас воинами Христа. 하나님 자녀로서 영적인 철이 든다면은 야, 내가 이제 진짜로 그리스도의 군사로 흑암에 빠진 사람을 건져내야 되겠구나. И если я уже созрел и повзрослел, я понимаю, что я воин Христа, я тоже должен был использован в том, чтобы этих людей тоже высвобождать и приводить к Богу. 그게 내 힘으로 안 되잖아요. Но моей силой это невозможно. 그래서 힘이 필요라고 세 가지 싸움이 있어요. Поэтому для того, чтобы обрести эту силу, необходимо вести 3 вида борьбы. 자, 무슨 싸움이냐? Какая борьба? 나 자신과의 싸움이에요. Борьба с самим собой. 이 남이 몰라요. Люди другие не знают. 요한복음 8장 30절을 보니까 진리를 안다라면은 너는 정말로 참된 자유함을 얻게 될 В 것이다. Библии говорится, Иоанна 8:32, что познаете истину, и истина сделает вас свободными. 어찌 보면은 나 자신과의 싸움에서 승리하면은 사실은 이미 승리한 거예요. Но с другой стороны, наоборот, таки, если вы победили в борьбе с самим собой, значит вы уже победили. 대고 갈등 많이 하잖아요. А мы же конфликтуем. 기도할까 말까? Помолиться нет, 오늘 다락방 할까 말까? пойти на горницу нет, 교회 갈까 말까? пойти в церковь нет. 막 끊임없이 갈등이야. Постоянно пожизненные конфликты. 이게 다시 말하면 영과 육의 싸움이지. То есть это борьба духа и плоти. 자, 그러면은 어떤 싸움을 해야 될까요? На какую борьбу мы должны вести? 나의 여러 가지 환경을 주님께 맡기고 주님의 계획을 발견하는 그런 나 자신과의 싸움. То есть важна борьба с самим собой, чтобы в этом обнаружить план Господа и возложить все обстоятельства на Него. 내 것, Постоянно вот это 내 мое, 뜻, моя воля, 내 기준, мои стандарты. 그게 아니고 완벽한 하나님의 뜻이 있을 것 아니에요. Все это оставить, но надо искать
волю совершенного Бога. 내 계획보다는 하나님의 계획이 훨씬 좋아. Потому что Божий план, он намного лучше, чем мой. 나 자신 가슴에서 제일 싸워야 될 내용은 내 생각, 내 고집 전혀 유익이 없다. И очень важно, знаете, в чем происходит борьба с самим собой, это с моим упрямством, с моими мыслями, потому что они не приносят мне никакой пользы. 그래서 여러분 자신을 하나님께 온전히 맡기는 고백이 정말 필요해. И очень важна исповедь, когда вы сами себя предоставляете Господу. 저도 제 생각 가지고 하니까 잘 안 되더라고. Я тоже, как бы, да, борюсь со своими мыслями, не всегда это получается. 내 생각보다 하나님 생각이 훨씬 나아요. Но я понимаю, что Божьи мысли намного лучше, чем мои. 그래서 그리스도 예수 그분께서 길이요, 진리요, 생명이기 때문에 그리스도는 거룩한 구별되신 분이다. И так как Иисус Христос, Он является путем истины и жизнью, а мы являемся Его избранными людьми. 구별된 삶은 나를 진정한 자유로운 삶으로 인도한단 말입니다. И поэтому Бог, Он ведет нас как такой избранной жизнью. 나 자신과의 싸움도 있지만 끝까지 말세 때까지 괴롭히는 사단과의 싸움입니다. Мы, конечно, ведем борьбу как и с самим собой, но также есть борьба с сатаной, которая будет нас мучить до самого конца, значит. 일단 사단은 영적 존재입니다. Прежде вы должны понимать, что сатана это духовное существо. 보이지 않잖아요. Его не видно. 이게 내 힘으로는 못 이겨요. Своими силами победить его мы не можем. 그래서 예수님의 권능이 필요하다. Поэтому необходима власть Иисуса. 위에서 내려오는 힘. Сила, которая сходит свыше. 일단 보세요. 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨다 그랬어요. В Библии говорится, что тем, которые приняли Его, верующим во имя Его, дана власть быть чадами Божьими. 우리 읽었죠. 하늘과 땅의 모든 권세를 내게 주셨으니 И то, что мы читали, дана власть на небе и на земле. 이 주님의 권세 앞에는 귀신도 순종하게 되었어요. И перед властью Господа повинуются и бесы. 그래서 예수님 오신 목적이 뭐냐? 마귀를 멸하기 위해서 오신 것이다. Для чего пришел Иисус? Его цель, чтобы разрушить дела дьявола. 그래서 예수 이름으로 기도하면은 그 권세도 내게 임하기 때문에 응답이 되는 것이다. И когда я молюсь именем Иисуса Христа, эта власть, она становится моей. 그러니까 우리의 삶은 결국은 사단과의 싸움이에요. То есть наша борьба также это борьба с сатаной. 자, 나 자신과 사단과 또 하나 내 주변 세상과의 싸움이다. Борьба с собой, борьба с сатаной и также борьба с окружением, с миром. 지금 계속 주일 강단에 광야 여정이 나오잖아요. Сейчас с кафедры говорится о путешествии в пустыне. 그 광야 여정길에 성령의 인도를 받아야 돼. И в этом путешествии в пустыне необходимо было получить руководство Святого Духа. 지난번에 말씀드렸죠. 방주와 모세 어릴 때 담았던 갈대 상자는 똑같은 단어인데 이게 쉽게 말하면 노가 없어. И вот на самом деле, помните, я говорил, что оказывается, что тут та корзина, в которой был положен Моисей, и ковчег используют одно слово. 어찌 절묘하게 그 갈대 상자가 애굽의 공주까지 가게 됐습니까? Но вот даже задуматься, как эта корзина с Моисеем могла доплыть до принцессы. 애굽의 가장 물줄기가 날강이에요. Значит, самое такое сильное течение это река Нил. 이 근원이지 다시 말하면. То есть это как источник получается. 우리가 세상 살아갈 때에 내 기준으로는 안 되기 때문에 성령 인도를 받아야 된다. А это что символизирует? Что очень важно жить не по своим стандартам, а получить водительство Духа Святого. 결국은 악령과 성령과의 싸움이에요. И поэтому в результате борьба, какая борьба? Злого Духа и Святого Духа. 근데 감사하게도 성령께서 내 안에 계시면서 나를 인도하시는데 영원토록 인도하신다. Но Дух Святой пребывает во мне, и Он будет вести нас вовек. 여러분 예수 믿으면은 제대로 신앙생활하면은 지식이 아니고 지혜를 주세요. И если вы по-настоящему правильно уверовали, это не просто будет на уровне знаний, но Бог будет давать мудрость. 그 지혜는 하나님이 주시는 지혜이지. И эта мудрость, она от Бога. 그래서 성경 보니까 모든 것을 깨닫게 하시는 은혜도 주신다. И в Библии говорится, что Он даст также благодать, чтобы все осознавать.
그게 광야길이지만도 분명히 성령의 인도를 받는 그들에게는 그 현장에 바로 하나님 나라가 임하는 것이다. И несмотря на то, что это был путь пустыни, но тем не менее, это было то место, на которое сходило Божье Царство. 여러분이 성령 인도 받기를 원한다면 반드시 약속하시기를 내가 권능을 준다고 했습니다. И если вы хотите получить руководство Святого Духа, вы должны помнить, что вам дано обетование. Он сказал, я вам дам силу. 여러분 기도를 많이 하시다 하나님 나 자신과 사단과 세상과의 싸움에서 승리할 수 있도록 성령 충만함을 주옵소서. Молитесь так, Господь, чтобы мне победить в борьбе с собой, с миром, сатаной, дай мне наполнение Святым Духом. 그러면은 하나님의 권능이 언제부터 나타납니까? Когда же начинает проявляться сила Божья? 자, 한번 여러분 보시기를 바랍니다. Рассмотрите слово. 하나님의 자녀가 되어서 원죄가 해결되었을 때부터 이미 축복은 시작된 것이다. Благословение уже началось с того момента, когда мы получили разрешение первородного греха, стали чадами Божьими. 자, 이랬다지만 우리는 축복의 중요한 응답의 시작이 이미 되어졌지요. То есть уже это, значит, важное начало благословения началось в нас. 예수 영접하는 순간 원죄는 끝났기 때문에 Когда мы приняли Иисуса Христа, покончили с первородным грехом, 그럼 축복이 시작됐단 말이에요. и благословение началось. 그리고 원죄 해결과 함께 내 삶 속에 내가 짓는 잡음죄가 해결될 때 그때 참된 능력이 나타나는 것이다. Да, конечно, уже первородный грех разрешился, но тем не менее, чтобы победить собственный грех, тоже необходима сила Божья. 여러분 삶 속에 많은 고난도, 핍박도, 질병도, 좌절 속에 있는데 하나님의 계획이 있다 그랬잖아요. Есть разные, значит, всякие проблемы, страдания, болезни. Чтобы это преодолеть, необходима тоже Божья сила. 내가 가장 어려울 때 하나님은 제일 중요한 것을 준비해 놓으셨다. Но именно когда мне тяжелее всего, Бог готовит самое важное. 어제 말씀이지요. Это вчерашнее слово. 모세가 가장 힘들 때 하나님은 가장 완벽한 것을 준비해 놓으셨다. Когда Моисею было сложнее всего, Бог для него готовил самое совершенное. 그래서 속지 마라. Не обманывайтесь. 내 삶 속에 중요한 하나님의 목적이 있습니다. В моей жизни есть важная Божья цель. 하는 말이잖아요. 왜 하필이면 여러분 한국에 왔습니까? Всегда говорит, я же задаю вопрос, почему именно вы оказались в Корее? 왜 하필이면 기리스탄에 태어났습니까? Почему родились именно в Кыргызстане? 하나님의 계획이 있겠죠. Потому что в этом был Божий план. 그걸 모르면 나도 모르게 불평과 한숨이 나온단 말입니다. А если я этого не знаю, то сам не замечаю того, как начинаю выражать свой ропот, недовольство. 내가 처한 현장에 하나님이 더 큰 뜻이 있어요. Но на том месте, где нахожусь я, есть огромная Божья воля. 어느 목사님이 지역에 가시게 되는데 그 지역에 있는 교회 목사님의 중지자 집에서 하룻밤 잠을 자게 됐어요. И, значит, один пастор подбрался на место действия, и на этих местах ему пришлось заночевать у кого-то. 저녁에 보니까 부부가 거실에서 막 뭐 쥐들을 펴놓고 의논을 하더랍니다. Но смотрит, что там, значит, супруги в зале, значит, расстелили карту и о чем-то, что-то обсуждают. 아, 여기는 다락방 교회가 있기 때문에 이쪽은 이사 가지 말자. Говорят, так, здесь есть, значит, церковь от движения Тарапа, туда не будем переезжать. 여기는 보니까 다락방 교회도 없고 말씀동 펼치는 지교도 없고 이쪽으로 가자. 여기는 거의 별로 안 좋은 지역이에요. А вот здесь, вот, посмотреть, здесь нету ни поместной церкви, ни движения горниц. Это местность не очень хорошая. 보통 사람들은 좋은 자녀 교육을 위해서 좋은 학군 쪽으로. Обычно же люди как выбирают, да, чтобы вот, чтобы где была хорошая школа, хорошие условия. 지하철이 있는 쪽으로. Там, чтобы была, значит, был и транспорт, и метро. 편리한 쪽으로 이사 가기를 원하잖아요. Хотят, чтобы им было комфортно. 이들 부부는 전혀 그리스도를 말하는 말씀동 펼치는 장소는 그곳으로 가는 거라. Они так, значит, ищут место, где совершенно не провозглашалось Божье Слово. 그 목사님 그 소리 듣고 깜짝 놀랐대요. Он просто был удивлен. 이 목사님 참 행복하다. И, значит, он говорит, на самом деле, вот, 모든 중심이 말씀 운동 중심으로 가는 것이구나. что я вот счастлив, потому что я вижу, что эти люди идут по направлению Слова. 사람들은 자기 편리한 곳으로 가잖아요. Люди выбирают комфорт. 그런 사람이 많지 않아요. Но вот таких людей, как эти супруги, их немного.
그 사람에게 복을 주겠어요, 안 주겠어요? И тогда Бог таких людей не благословит, разве? 그 중심이 이미 코람되었잖아요. Потому что их сердце всегда перед Богом. 자기 어떤 안일한 삶보다는 하나님 나라 확장을 해서 이미 그 사람 생각 자체가 부부가 복된 것이지. То есть, если они хотят, чем какое-то свое, хотят распространить Божье Царство, это само является благословением. 여러분도 앞으로 이사를 그렇게 하시기를 바랍니다. Желаю, чтобы также с такой целью переезжали. 그게 쉬운 것지만 쉽지 않아요. Кажется, что это, ну, на самом деле это не так просто, да. 그런 중심 가진 사람이 기도할 때에 능력이 Но 나타나겠죠. когда человек имеет такое, значит, такое свое сердце и молится, тогда проявляется Божья сила. 아이, 내 자식 잘 되게 해주세요. 좋은 집 주세요. 전부 다 육신의 것을 기도를 많이 해요. Люди в основном как молятся? Благослови моих детей, дай мне хороший дом. Молитва за плотское. 이게 내가 본인이 생각해요. 내 기도가 하나님 봤을 때 기뻐하실까? 보통 답 나요. 그래 Со 되면. стороны, если посмотреть, радуется ли такой молитве Бог? Сразу, наверное, ответ выходит. 어려움 속에서라도 다 하나님 원하시는 쪽으로 가는 그 사람에게 하나님은 기쁜 응답 Но 주시겠죠. даже если я сам не в простом положении, но я ищу что угодно Богу, я думаю, что Бог, Он радуется дает ответ. 아까 잠시 제가 그런 게 되었습니다. 그리스도 한 분으로 정말로 충분한 사람. Как я вот молился перед словом, что быть человеком, который достаточно доволен Христом. 하나님은 아마 그런 고백을 듣기를 원하실 것입니다. И я думаю, что Бог, Он желает такой исповеди. 그리스도는 내 인생의 모든 것. Что Христос является всем в моей жизни. 그리스도로 나는 충분합니다. Что я достаточен Христом. 그리스도로 나는 만족합니다. Я доволен Христом. 그리 아니하실지라도 И даже если не так, 죽음은 죽겠습니다. если смерть, так смерть. 그런 고백이 많이 하겠어요? Думаете, много так исповедуется? 많지 않아요. Нет. 근데 그런 사람을 하나님은 항상 들어 사용했어요. Но именно на самом деле Бог, Он как раз-таки слышал этих людей. 그리스도 안에는 모든 지혜, 지식, 보화가 감춰져 있다 그랬어요. Говорится, что во Христе сокрыты все сокровища, премудрости и ведения. 하나님은 지금도 찾고 계실걸요. Я думаю, что Бог также и сейчас ищет таких людей. 오직 그리스도를 고백하는 사람. Тех людей, которые исповедуются лишь только Христа исповедуют. 내 남은 생에 복음을 위하여 Которые хотят свою жизнь, оставшуюся, посвятить только благой вести. 그리스도가 아닌 오직 그리스도를 위하여 그 사람을 지금도 찾고 계십니다. И не просто ради Христа, но только ради Христа. Такого человека, я думаю, что Бог ищет. 많이 못 배워도 가진 것이 없어도 상관없어요. Неважно, много ли он научит или нет, имеет ли он много или нет. 그런 사람에게 어떤 사람을 붙이느냐? И такому человеку, каких людей Бог прикрепляет. 아무나 할 수 없는 정신질환자도 치유를 하는 힘을 주세요. Дает силу исцелять людей с психическими нарушениями, которых не может исцелить 이 никто. 땅에는 시달리는 사람이 정말 많거든요. На самом деле сейчас очень много людей, которые страдают. 토요일 날 비가 부슬부슬 왔잖아요. В субботу лил дождь. 전화를 했어요. 어디냐고. Я позвонил, значит, этому человеку и говорю, ты где? 목사님 강안리에 있다는 거예요. Он говорит, я, значит, на пляже Кангалии, 강안리 해수욕장에. на этом пляже. 거기서 뭐하냐? 마음이 허하냐? 왜 거기 갔느냐? Я говорю, что, пустота одолела, что там делаешь? 거기에서 폭식호흡 기도했다. Вот, не стою, говорю, занимаюсь глубоким дыханием, дышу. 그 사람이 누구냐? 몇 달 전만 하더라도 전혀 집 밖에 거의 안 나온 사람이었어요. Кто это? Я рассказывала про него, тот, который несколько месяцев сидел и не выходил вообще из дома. 계속 복음만 듣도록 했고 복음만 말했거든요. Но я говорила ему лишь только о благой вести, чтобы он слышал лишь только благую весть. 그분을 소개해줬던 미국에 있는 사모님하고 통화했는데 목사님 너무너무 감사하다고. И там, значит, я познакомилась с человеком, который живет в Америке, и она говорит, очень благодарна. 우울증으로 무기력으로 약물로 그렇게 힘들어하는 사람이 그리스도에 있다는 이 비밀 속에 들어갔는데 회복되고 치유된다. Человек, который жил, значит, совершенно в депрессии, в бессилии, жил только лишь на таблетках, но он исцелился, значит, восстановился. 아무나 그 일을 하겠어요? Думаете, любому это дано? 아무나 할 수 있어요. На самом деле, да. 그리스도에 대한 비밀 가진 사람. Если вы имеете тайну Христа.
여러분 영적 세계를 안다면 이건 굉장한 사건이에요. Если вы знаете духовный мир, это непростое событие. 청년인데 시달리는 청년이에요. Значит, молодой человек, который очень так 이게 얼마나 사단이 더러운지 이 청년이 발가벗고 산에 가는 친구예요. И, значит, этот сатана настолько такой мерзкий, этого человека он берет и, значит, тащит в горы, 사단이 시키니까 потому что сатана его так заставляет. 귀에다가 야 똥물 먹어. И говорит, вот иди там, поешь этот 실제로 똥물을 먹은 пей 친구예요. воду, вот эту грязную, вообще смешанную с фекалиями разными, и он пьет. 사단이 시키니까 사람을 죽이기도 하잖아요. И если сатана, значит, вселяется в человека, человек может и убить человека. 아니 사단이 시키니까 자살까지도 하지. Сатана его, значит, мучает так, что человек доходит до 이 самоубийства. 청년이 계속 메시를 듣는 건데 이제 우리가 전도 캠프를 같이 하게 됐어요. А этот человек, значит, услышал благую весть. И как-то получается, что мы пошли на... 나는 단 한 번도 캠프 갈 때 본 적이 없어요. И я никогда не видел. 이 친구 하는 말, 목사님 전도 캠프 가는데 하늘에서 귀신이 우르르 떨어진 게 보인대 자기는. Ни разу во время проповедования такого, а он говорит, что я пошел на место проповедования, и я видел, как сатана, значит, падает с неба. 이 친구는 이제 시달린 친구가 보이겠지. Но для него открыт этот духовный мир, он, наверное, видит. 성경적으로 맞는 말이거든요. А в Библии так и написано. 단 우리는 안 А 보이지만 мы не видим этого. 예수님께서 70인 제자가 현장 나갔을 때 너희들이 갈 때 사단이 떨어진 걸 내가 안다 이야기하시거든. И вот когда, помните, 70 ученикам Иисус говорил слово, он говорит, я знаю, что увидели сатану, падшего с неба. 이게 연결을 알게 되면 굉장한 사건이에요. Когда вы понимаете, когда связываетесь с духовным миром, это просто непростое событие. 귀신에게 잡혀서 살면 굉장히 고통스러운 삶을 살거든요. Но человек, в которого вторглись бесы в его жизнь, это очень страшно. 저는 얘기했습니까? 나이가 40 후반대 평생을 정신병원에 있어. Но вот есть человек, я рассказывала про него, уже ему далеко за 40, и он всю жизнь страдал. 대변도 제대로 못 가노요. И вот до такой степени, что он даже не может нормально, да, в туалет не держание у него. 한 번씩 친누나가 불쌍해가지고 집에 들어오면 그냥 막 옷에다가 변을 보고 그냥 막 다 큰 동생을 발가벗겨 시켜주고 얼마나 비참한 И 삶입니까? сестра за ним ухаживает, как, представляете, жалко, да, она его моет, он там, у него не держание, он там ходит на штаны. 그런 현장에서 귀신의 역사를 알고 얼마나 복음이 필요한지 아는 사람의 신앙생활과 그냥 막 교회 왔다 갔다 분명히 다른 차원이거든요. Если вы понимаете, насколько необходимо благовестить и таким людям, или просто вы комфортно ходите в церковь. 이게 보는 눈, 기도 제목 다 다르거든. Да, очень важно, что видите вы и какая выходит из этого молитвенная тема. 그래서 여러분들이 이왕 그리스도 예수 믿고 영접한 순간 사람 살리는 전도자의 삶을 살아라. Если вы уж уверовали в Иисуса Христа, я желаю, чтобы вы жили жизнью благовестника. 여기 있는 사람을 의사가 고치겠어요? 못 고쳐요. Таких людей разве врач вылечит? Нет. 16달 먹는 친구 하는 말, 자기 의사가 너무 사람 좋다고 막. 왜 좋냐? 약을 처방을 잘해줘가지고 계속 자기는 편안하다고. 개코나 16달 먹는데. Ну, значит, 16 месяцев человек пил лекарства. 다시 말하면 16달 먹으니까 좋다는 그게 무슨 정상적인 의사예요. 약을 못 될 수 있으면 못 먹도록 만들어줘야 되지. Ну, он говорит, как просто, да, он выписывает, значит, как бы тебе рецепт на 16 месяцев, говорит, как просто ему, говорит, что это быть врачом-то такого? 그리스도를 알고 있는 우리만 할 수 있는 영적 의사다. Но мы должны знать, что мы являемся духовными врачами, если знаем Христа. 이번 한 주간에도 영적 힘을 얻는 한 주간 되기를 Я 바랍니다. желаю, чтобы вы на этой неделе обрели духовную силу. 그래야지 내가 편안하고 내 주변에 있는 사람이 편안함을 받을 수 И 있습니다. только тогда, значит, буду обретать мир как и я, так и люди вокруг. 승리하기를 예수님의 이름으로 축원드립니다. Именем Иисуса Христа желаю, чтобы вы побеждали. 하나님 감사합니다. Боже, благодарим Тебя. 우리를 하나님 자녀로 전도자로 부르시니 진심으로 감사를 드립니다. Мы искренне благодарим Тебя, что Ты призвал нас чадами Божьими, благовестниками. 광야 여정길에 나 자신과 사단과 세상과의 싸움에서 승리할 수 있는 큰 힘을 허락하여 주옵소서. Господь, по пути жизненной, значит, пустыни, помоги нам вести борьбу с самим собой, сатаной и с этим миром. 불신 현장 살리는 전도자의 축복을 이분들에게 허락하여 주옵소서. Господь, дай благословение им, чтобы они могли спасать места действий, где обитают неверующие. 시 공간을 초월하시는 보호자의 능력이 말씀 듣는 모든 현장에 그대로 임하게 하옵소서. Чтобы сила Божия, которая превосходит время и пространство, сходила на место действия,
где находятся наши верующие. 감사드리며 살아계신 예수 그리스도 이름으로 기도합나이다.